Салют, братишки, с вами я, Амир. Сегодня мы собираемся отомстить гангстерам, как я вам говорил. Сегодня вот моя тачка, садимся и поехали, друзья. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Подписывайтесь на наш канал, пишите в комментах, что еще мне, когда опять снять видео. И также нажмите на красную кнопку, чтобы на было сервер, и вы будете нашим подписчиком новым. Ничего себе, как он прет! Вот что ли. Сейчас мы идем в гараж. Сейчас мы себе спорткар возьмем и поедем, чтобы видели, какие мы должны быть. Вау! Куда ты прешь? Я соблюдаю правила, чтобы они мне много внимания на меня не обращали. Ну чё ждать, это красный свет? Да. Чуть-чуть нарушаем правила, друзья. Ну что, поехали. Выберем какой-то там спорткар. Да. Какой-то такой гоночный спорткар возьмем мы. Еще мы пойдем, еще мы купим оружие, если у нас нет. И также, друзья, мы купим оружие, если хватит денег, купим бронежилет себе, чтобы эти копы еще не приехали. Кстати, о копах. Я новое видео могу снять о копах. Вот мы приехали в гараж, могу новое видео снять о полиции, писать в комментариях, пишите, хотите вы копии или нет, ну ваши дела. Ребята, так вот, мы зашли в гараж. Сейчас мы зашли в гараж. Загружается. Вот мы в гараже, у нас мотик стоит. И выбираем тачку, друзья. Выбираем эту. Посмотрим, какая тут у нас тачка. Правда, эту тачку я даже и не брал никогда. Вот, друзья, вот это нам подождет. Посмотрите на эту тачку. Ну что, поехали на ней тогда? Вот эту тачку мы берем. Это какой-то тяжелый спорткар, чтобы можно перестрелку делать уже. Теперь куда мы едем, сейчас посмотрим. Ага. Сюда поедем. Ну что, ребята, поехали. Сейчас нам надо быстро ехать, пока ночь не наступила. Вы слышите этот звук, друзья? Послушайте. Сейчас я выключу. Ой, никуда не нажал сейчас. Выключаем. Ты вообще? Ты не понял? Ой, говорит, полиция гонится за автобусом. Круто, да? Полиция гонится за этим. Все, заключаем и поехали. Послушайте, друзья, вот этот звук. Послушайте. Слушайте, да, какой крутой звук. Поворот. Едем сюда. Останавливаем на парковочке. Слезаем. И идемте, друзья. А вдруг у него есть? Вау, у него есть, друзья. Смотрите, у него есть бомбочка и пистолет. Есть ОМОНовский автомат. Есть снайперки. Вот 2 снайперки есть. Есть у нас дробовик. Есть бомбочка, только нет
Ага, хотя есть. Возьмем пистолет. Но если у нас деньги есть, купим что-то хоть там. Еще пистолет накопим бабки. Нет. Смотрите, сколько у нас. 1 рубль, друзья. Круто, согласитесь? 1 рубль. Друзья. И на бронежилет у нас не хватит. Берем пистолет и поехали. У нас уже тут вот Мерседес рядом с нами остановил. А, нет, он уезжает, как я. Ты куда прешь, Марс? Подожди, я выйду, потом ты. Угу. Поворачиваем. Ну что, ребята, идемте мстить этим гангстерам. Поехали! Сейчас. А может, я не буду мстить. Вы просто посмотрите, друзья. Посмотрите, я вам соглашаюсь, вау. Это не просто спорткар. Я не могу его описать. Ну что, ребята, аккуратно мы пролезаем отсюда и поехали. Стоп. Ну что-то сейчас посмотрим, купим. Или что тут есть, не знаю. Давайте приостановим тут и посмотрим, что тут такого. Ты чё? Чё ты? Чё? Ты чё? Чё, вообще я вас сейчас пристрену всех? Всех пристрену до одного. Чё, убегаешь, а? Баба. Садимся, друзья. Угу. Вот наша точила. И поехали. Еле как останавливает. Смотрите, какой у нас тут джип. Даже, правда, не знаю, как он называется. Да че, кстати, а? Красный свет. Поехали. Мы, ребята, Майкл нарушает правила. Вау, ты увидели, как он быстро поехал? Нам сейчас сюда. Лучше не будем им мстить. Не надо им мстить. Не надо мстить. Лучше, друзья, мы поедем просто, если нас кто-то будет. Мы, короче, друзья, не будем им мстить, потому что они нас точно забоятся. И они вызовут сразу полицию, и у нас будет не такая тачка, а расстрелянная тачка, и мы умрем, и все потеряем, друзья. Лучше не надо этого делать. Их там много, я один. Передаю привет также Исламу. Ислам, ты смотришь мой ролик, подписывайся, пожалуйста, на мой канал, ставь лайк, и также поставьте лайк, пожалуйста, мне. Если у вас до сих пор красная кнопка, нажмите, чтобы она стала серой, и вы будете нашим новым подписчиком. Ой, ты чё вообще, да? Рождаем. Чё ты, а? Чуть не тачку. Чё пипикаешь? Вонючка. Поехали, друзья. Уже, смотри, какая солнышко красивое, да? Ребята, она не останавливает. Смотрите, я останавливаю, а она едет. Возможно. Нет. Едем, друзья, едем в соседнее село.
Едем, приостановим. Чуть не стукнулся. Дана, пропусти. Пропусти Майклу место. Поедем, друзья, дальше. Едем. Че они все так едут? Прям все вместе. Нельзя отсюда поехать, как я. Поехали. Видите, как мы его обгнали. Поехали! Ребята, помните, я играю без модов. Без никаких модов играю. Вот какая тачка. Вау, похоже на мою тачку почти. Вот это вот. Что интересная тачка. Типа, поеду, что тут делать? Мы выезжаем на дорогу. Послушайте вы этот звук, друзья. Слышите? Оп, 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 оп. Поехали. Дальше, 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 дальше. Не знаю, ребята, куда мы сейчас едем. Лучше поедем сейчас к... Не знаю даже что. Куда поедем мы? Сейчас припаркуемся и посмотрим, куда мы поедем. Сейчас я припаркуюсь. И посмотрим, куда же нам поехать. А давай это вертолетом поедем, правда? Не, давай в аэропорт. Мы сейчас едем в аэропорт, друзья. Угу. Вот, сюда. Мы сейчас поедем в аэропорт, сядем в самолет и полетим. Вы представляете, как это будет круто на самолете летать? Сейчас мы не оттуда поехали. Сейчас возможности. Аккуратно. Чё пикаете мне? Чё пикаете мне все? Занесло нас так. Поехали, ребята. Давайте, давайте поедем. Пропустите гангстера. Едем, друзья, едем. Едем, друзья. Уф. Sorry, и мы дальше едем. Опа. Зашел круто. Ой, что-то нас так занесло. Вау, аккуратно. Кстати, вот тут я покупал Мерседес, вот на этом вот, смотрите, вот тут я покупал, где только что машина шла, там я покупал свой Мерседес. Кто помнит мой ролик, где я снимал, когда покупал Мерседес. И я еду, ребята. Увидели, какие... Вау! Блин, с моей тачкой точно будет круто. Какая разница, мы сейчас едем в аэропорт и сядем на самолет и поедем. Кстати, здесь неподалеку есть Гу-стрит. Самые опасные ребята. Самые опасные ребята, у них есть автоматы, там всякие какие-то пистолеты, гранаты, бомбы, бомбы-липучки и так далее, друзья. Еще есть гангстеры, они тоже, их полиция даже слушать не хотят. Гангстеры даже полицейских убивают. Был такой случай, когда я смотрел, кто не смотрел,
там один гангстер взорвал полицейскую тачку, и тогда было целых 5 звезд, и приехали военные, охраны, там, ОМОНы. И они на одного. Потом гангстер позвонил своим, и потом там, сами знаете, что там было. Остановим, поможем копам. Вот ты не офигел, да, коп? Тупой коп. Аккуратно, друзья. Они убивают копов. Я им не могу помочь, потому они на нас. Меня только не убейте, пожалуйста. Все, убили их. Точно, да, все? Ну все, ребята, пошлите. Что тут нам? Пистолеты забрали, главное, и поплыли. Поехали. Блин, машина. Машина взорвалась. Вот, посмотрите, друзья. Что ты нападаешь на меня? У меня мало хп. Давайте. Ага. Сейчас мы полетим. Стойте, пошел, он только от нас уйдет. Ага, ушел, убежал. И мы едем в аэропорт. У нас вот, наверное, там 5 минут сейчас будет. Вот, поедем, открывайте нам. Открывайте. И все, вот, мы тут, ребята, в аэропорте. Блин, нас несет просто. Сейчас мы возьмем какой-то самолет, там есть один. Главное, чтобы сейчас самолеты. Мамочки! Вы просто не увидели. Надо мной просто летел один самолет большой. Ага, летим туда. Ой, едем туда. Уже хочется сказать, летим, да? Поехали, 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 поехали. Ему тут, какой же нам выбрать? Давайте черный. Ага. Вот, мы садимся. Мы садимся. И сейчас я, знаете, что сделаю? Самолет, смотрите, самолет, смотрите, как красиво. Ну, согласитесь, красиво. Ну скажите, да, скажите, красиво, изящно, красиво, закат какой главное. А давайте сядем на вот этот большой самолет. Если, конечно, сейчас попробуем. Сядьте. Стой аккуратно, главное не врезаться с этим огромным. Аккуратно, мы чуть не взорвались.
И, ребята, слезаем. И быстро бежим. Уже ночь становится. Бежим, друзья, бежим, просто бежим. Подожди, главное, чтобы он не выключился. Бывает такое, когда GTA 5 просто вылетаем. Давай, быстро. Ну не останавливайся, Майка. Чё ты спортом не занимаешься? И то твоя жена Аманда занимается спортом. Он... Выходи. Будешь еще? Садимся в самолет. И, ребята, назад. За нами уже полиция, блин. Смотрите, вот взлетает мне самолет. Красивый, согласитесь, красиво, да? Сейчас. Нас не видят слепые полицейские, можно сказать. Ну что, ребята, летим. Летим. Ура, летим. Я знаете, что хочу вам сказать? Что, какой у нас сегодня будет эксперимент. Залезть в самолет. Блин, мы взорвались. Обратно мы не будем снимать это видео. И всем пока, друзья. Вот, я сейчас телевизор. Всем пока, друзья. С вами я был Амир. Подписывайтесь на мой канал. Если у вас до сих пор красная кнопочка, нажмите на нее, чтобы она стала серой, и вы будете нашим новым подписчиком. Нажмите на колокольчик. И всем пока, друзья.